Приветствую, дорогие подписчики! Сегодня у нас на обзоре Веном Погребальный костер. Комикс издан в 1993 году и включает в себя 3 выпуска. Поговорим о комиксе. Сюжет продолжается после смертоносного защитника и показывает нам дальнейшую судьбу Эдди Брока и Венома. После того, как он спас жителей Нижнего города, он остался жить в этом самом подземном городе. Тем временем на улицах Окленда свирепствует молодежная преступная группировка Джеду, которая считает, что порядок в городе должен быть под их контролем. Держа в страхе мирное население, они забавы ради нападают на простых прохожих. Также становится известно, что в группировку Джеду внедрился журналист под прикрытием, который пытается от них сбежать, но страх перед ними не позволяет ему сделать этого. Об этом узнает Эдди и спешит на помощь журналисту, так как парень-то невиновен и просит о помощи. Как-то так. Также на страницах комикса появляется довольно-таки колоритный персонаж – Каратель, который решил полностью зачистить весь Окленд от преступности. И даже не имея понятия, что среди группировки Джеду есть невиновный человек, готов их мочить направо и налево. Это значит, что Веному вдвойне придется поторопиться, дабы спасти паренька. Для 90-х годов довольно-таки неплохой комикс, а как говорится, в то время авторы комиксов отдавали предпочтение жестокому мочилову и мордобою. В этом комиксе есть хоть небольшой, но все же драматичный сюжет, раскрывающий нам Венома с другой стороны, показывающий нам его как по большей степени героем, нежели антигероем, который всеми силами пытается спасти невинного человека. А вот Каратель показан безукоризненным и бескомпромиссным человеком, считающим, что те, кто решается с бандитами, виновны и должны быть уничтожены. Одним словом, мой вердикт – это 3 из 5. Твердая троечка. Такую оценку заслуживает эта короткая, местами клишированная, но держащая в напряжении история. Спасибо, что смотрели это видео. Спасибо, что вы с нами, что вы нас смотрите, поддерживаете нас. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. И всем пока-пока!